А давай я з них. А? Добрый день, братаки! Вот мы сегодня разбирать будем трактор. Проблема открутилась гайка. Как узнать? Сейчас услышите, как узнать. Вот на 4-й передаче был стук, вот нету зуба одного, 4-й передачи. Вот это все побило. И гайка открутилась, когда давал назад. Ну что было еще проблема, когда давал назад? Вот здесь забыли поставить шайбу упорную, которая квадратно идет. Подшипник вышел отсюда, вот, блок шестерен, если видно. И полетело все, трещало, все тяжело включалось. Вот такая проблема была утром, когда проверяли. Пока, до свидания.